максимально исследовать его разными видами диагностик, узнать, какие у него склонности, да, какие у него недостатки именно в части учебного материала, и постараться выстроить именно индивидуальную работу. Я, конечно, не говорю, что это такая легкая задача. В малокомплектных школах это вполне реализуемо. Вот, по элементный анализ в малокомплектных школах это вполне реальная вещь. Но в массовых школах, конечно, сложнее, но в любом случае каждый учитель должен знать, сколько у него двоечников, сколько троечников, и какова у него динамика. Поэтому, коллеги, я хочу пожелать вам удачи в этой нелегкой, я скажу, работе, да? Но все-таки, если раньше была такая неопределенность со стандартом, то сейчас уже его контуры, они четко вычерчены, да? Образовательные результаты в виде целей, к которым надо идти, они уже все актуализированы. Образовательные технологии по достижению этих результатов у нас есть с вами, да? Но остается только зарядиться энтузиазмом и двигаться к цели, коллеги. Поэтому давайте успехов вам. Я знаю, что на этой конференции, на этом семинаре у вас созреет очень много полезных и важных идей. Спасибо. Спасибо большое. Начинаем работу нашего семинара. Вы получили программки, там видели, да, что мы сейчас работаем в рамках докладов. В 12 часов будет обед, и обед будет здесь, в 8-м корпусе. Просто спускайтесь в подвальное помещение, там он будет уже накрыт. То есть нам нужно в этом соблюдать регламент. Угу, товарищи докладчики. Потом мы в час продолжаем работу. Мы спланировали как видеоконференц-связь, но уже там 2 региона, тот же Калининград и так далее, они сказали, что может получиться, может нет, но мы посмотрим, да? Сейчас у нас ведется прямая трансляция в Ютубе, к нам регистрировались к заочному участию Северобайкальск, Муя, Вау, еще ряд районов, да, Тунка, Ака, очно и заочно здесь присутствуют. Поэтому здесь в этом отношении мы постарались вот это использовать. Следующий момент заключается в том, что у нас сегодняшний, вот сейчас, у нас собралось 53 участника семинара. Я думаю, что семинар уже может считать состоявшимся. Сборники вышли, пока вот я еще раз говорю, что они прямо из-под пресса, их 30 штук принесли сейчас, да, поэтому мы сделаем таким образом, все авторы сборники, то есть тот, кто присутствует авторы, они, конечно, получают сразу, а те школы, которые несколько приехали, получат один сборник на школу, а потом мы дошлем, потому что их заложено 130 экземпляров, дошлем все, что необходимо для школ. Поэтому начинаем работу. Слово предоставляется для первого доклада Дамбуевой Альбине Борисовне, Республиканский центр обработки информации и оценки. Извините, сейчас я скажу, что модератором сегодняшнего круглого стола межрегионального семинара будет Галасова Наталья Ивановна, кандидат педагогических наук, доцент. Она была как раз ответственна за создание сборника. Поэтому слово представляет Дамбуевой Альбине Борисовне, региональный центр обработки информатики и оценки качества, начальник отдела оценки качества образования, кандидат физико-математических наук, доцент, модель идентификации школ с низкими образовательными результатами в региональной системе образования. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые участники семинара. Позвольте предложить вашему вниманию модель идентификации школ с низкими образовательными результатами в региональной системе образования. Актуальность разработки данной модели обусловлена тем, что на сегодняшний день на федеральном уровне нет документации, нормативной документации, которая позволила бы выявить эти проблемные школы и организовать последующую работу. Поэтому полномочия по определению, по выявлению школ с низкими образовательными результатами переданы полностью регионам, и каждый регион в этом направлении работает самостоятельно. То есть выявляет критерии, определяет необходимые показатели для того, чтобы выявить школы с низкими образовательными результатами.
Хочу отметить, что данная модель неоднократно обсуждалась на заседаниях рабочей группы по повышению качества образования в Министерстве образования и науки Республики Бурятия, также на выездных семинарах в муниципалитеты, на заседании Общественного совета Министерства образования и науки Республики Бурятия. И 28 февраля 2018 года эта модель была принята к утверждению и утверждена приказом министра образования и науки Республики Бурятия Жалсановым Баиром Батыровичем и принята как основа, которая позволяет выявлять те самые проблемные школы. Прежде всего, конечно же, хочется отметить то, что в самом начале, когда начиналась работа по выявлению школ с низкими результатами, в основу был положен линейный принцип организации этой работы. То есть для того, чтобы выявить те или иные школы, относятся ли они к школам с низкими результатами, использовался во всех регионах Федерации показатель средний балл ЕГЭ по России и средний балл ЕГЭ по региону. Сравнивались средний балл ЕГЭ по школе со среднереспубликанскими и среднероссийскими значениями. И если вдруг школа оказывалась, имеет ниже балл, то, следовательно, она относилась к школам с низкими результатами. Но, как показали дальнейшие исследования, этот линейный принцип не оправдал, и поэтому было предложено использовать в основу все-таки идентификации школ с низкими результатами, положить кластерный подход, который бы позволял учитывать разные контекстные условия, в которых находится школа, материально-техническое обеспечение и так далее. То есть появилась возможность использовать внести новые показатели. Тем более, как показали результаты, те школы, которые находились в школах с низкими результатами, показывали стабильные результаты по другим мониторинговым исследованиям, таким как ОГЭ, ВПР и так далее. И поэтому, конечно же, Министерство образования предложило разработать такую вот модель, которая бы позволяла учитывать все эти параметры. Самое первое, что означает кластерный подход? Мы предположили, что прежде всего необходимо учесть те уровни образования, которые выделены в федеральном законе. Мы знаем, что есть общее образование, в общем образовании выделяется 3 основных уровня: среднее образование, основное образование и начальное образование. И поэтому мы предположили, что, конечно же, каждая школа, средняя общеобразовательная или начальная общеобразовательная, находится в разных условиях, и поэтому предположили, что необходимо все-таки кластеризацию начать именно с этого, с уровня образования, и выделить 3 основные большие группы: средние общеобразовательные, основные общеобразовательные и начальные общеобразовательные школы. Затем, конечно же, когда мы начали работу над этой моделью, то понятно, что сельская школа, сельская средняя общеобразовательная школа и городская общеобразовательная школа — это разные школы, поскольку учащиеся городских школ, конечно же, имеют, несомненно, больше ресурсов в части организации своей предметной подготовки. Не только учитель может им помочь, но и они могут обратиться к репетиторам, могут обратиться в центры довузовской подготовки и так далее. И поэтому следующий уровень кластеризации мы предположили следующим. И предложили разделить каждый предыдущий уровень на подуровни. Городские инновационные школы, к этим школам мы отнесли все те школы, которые имеют в своем названии лицей, гимназия, углубленное изучение отдельных предметов и так далее. Городские общеобразовательные школы, то есть это все те, кто остальные школы: сельские инновационные школы, сельские общеобразовательные школы, вечерние школы, школы-интернаты и малокомплектные школы. Поскольку каждая школа находится в разных условиях, поэтому мы, конечно же, предположили, что те критерии, которые мы предложили, вот критерии отбора школ с низкими образовательными результатами, в данном случае на слайде представлены 6 критериев, которые учитывают не только результаты единого государственного экзамена, но и результаты основного государственного экзамена, а также всероссийской проверочной работы, а также результаты мониторинговых исследований регионального уровня.
И поскольку на самом деле мы должны поощрять научно-исследовательскую деятельность учащихся, то мы решили ввести такой показатель, как доля учащихся, принимавших участие в научно-исследовательской деятельности. На самом деле, когда мы обсуждали эту модель в муниципалитетах, большое, скажем, признание получило именно вот то, что доля учащихся, принимающих участие в научно-исследовательской деятельности была учтена, поскольку в соответствии с новыми нормативными документами школа должна не только предметные результаты прививать, но и отрабатывать, но и такие, как умение работать с приборами и так далее, да, чего невозможно без научно-исследовательской деятельности. Поэтому вот основные, каждый критерий, допустим, вот доля выпускников, набравших балл ниже минимального по обязательным предметам, определяется в соответствии с двумя показателями, коэффициенты К1 и К2. Почему здесь два коэффициента? Поскольку два предмета обязательных, русский язык и математика. За основу мы, конечно же, взяли обязательные предметы, русский язык и математика, поскольку если выбирать предметы по выбору, то мы не можем обеспечить релевантность выборки. И поэтому не можем гарантировать достоверность тех или иных полученных результатов. И не можем их распространить на весь регион в целом. Поэтому были взяты именно те предметы, которые сдаются учащимся в обязательном порядке. Это русский язык и математика. С учетом того, что первые четыре критерия мы предложили оценивать по 4-бальной шкале 0, 1, 2, 3. Каждая школа набирает определенное количество баллов, и по последующим двум критериям идет двухбальная система 0,1. То есть все эти баллы, все данные, которые указаны на данном слайде, каждая школа вносит в систему тест-ВМ, которую мы разработали для проведения мониторинговых исследований. И по тем данным, которые школа ввела самостоятельно, производится расчет тех баллов, которые получает та или иная школа. Затем расчет пороговых показателей будет производиться ежегодно с учетом тех результатов, которые были получены на регионе. Понятно, что они могут быть стать и выше, а может быть стать ниже, и в связи с этим будут изменения пороговых показателей. С учетом того, что каждая школа, средняя, общеобразовательная, начальная или основная, я уже говорила, находится в разных условиях, мы предположили, что, возможно, разные школы будут набирать, конечно же, разные баллы. И поэтому мы произвели с отдела оценки качества образования предварительный расчет баллов по отдельным школам, которые входили в отдельные кластеры, и пришли к мнению, что каждая школа, пороговые показатели для разных видов школ могут быть следующими, которые указаны на слайде. Это для средних общеобразовательных школ. Таким образом, средняя общеобразовательная школа по итогам всех данных, по итогам всех 6 критериев может набрать 25 баллов максимально. Но при этом, допустим, если городская инновационная школа набирает меньше 20 баллов, то, соответственно, она будет относиться уже к школам с низкими образовательными результатами. Точно такой же расчет мы произвели, формулу расчета предложили для основной общеобразовательной школы. Здесь с учетом того, что эти учащиеся не сдают единый государственный экзамен, количество баллов сокращается до 12, и, соответственно, пороговые баллы тоже уменьшаются. Допустим, для городских школ, если она набирает менее 9 баллов, соответственно, она относится к школам с низкими образовательными результатами. В принципе, здесь мы можем сказать, что мы учли тот самый кластерный подход, когда при максимальном возможном 12 баллах городская школа должна набрать как минимум 9 баллов, и сельская школа 7 баллов. То есть практически не стопроцентное количество баллов должна набрать школа для того, чтобы не попасть в эту категорию. И для начальных общеобразовательных школ, с учетом того, что эти учащиеся не сдают единый государственный экзамен, основной государственный экзамен, предельный балл получается равным 3. То есть только по итогам всероссийских проверочных работ и по итогам участия в научно-исследовательской деятельности. Ну, конечно же, хочется сказать, что когда школа попадает в список школ с низкими образовательными результатами, безусловно, она несет какие-то имиджевые потери. Но, тем не менее, хочется сказать, что на самом деле это не приговор для конкретной школы. Каждая школа может получить методическую поддержку у
регионального центра обработки информации и оценки качества образования, в Министерстве образования и науки Республики Бурятия, в Республиканском институте образовательной политики, для того, чтобы в дальнейшем все-таки выйти на более качественный уровень и оказаться, так скажем, в зеленой зоне. Спасибо за внимание. Если есть вопросы какие-то, я могу ответить. Спасибо. Тогда мы договоримся таким образом. Сейчас вот. Спасибо. Да. Я приглашу Наталью Ивановну в президиум, чтобы вы регулировали все вопросы. Я думаю, что мы сделаем таким образом. Вы в вопросах собираете, у нас же все равно после обеда будет как раз вот тот час, когда мы могли бы обсудить предложения какие-то. У вас в раздачном материале есть рекомендации семинара. Посмотрите, пожалуйста, что вы считаете необходимым дополнить и исправить, пожалуйста, вносите. Так. Не в этом здесь и оттуда видите, регулируйте. Слушай, вопросы? Все включайте. Уважаемые коллеги, следующий докладчик Виктория Борисовна Сыренова, заместитель директора регионального центра обработки информации. Тема доклада «Проект диаграммы как инструмент повышения качества в школах с низким образовательным уровнем». Добрый день, уважаемые коллеги. Разрешите представить вашему вниманию доклад о проекте «Я сдам ЕГЭ» как инструмент повышения качества образования в школах с низкими образовательными результатами. Одной из основных задач развития системы образования – это формирование востребованной системы оценки качества образования и образовательных результатов. На сегодняшний день приоритетным направлением является повышение качества образования в школах с низкими образовательными результатами. На федеральном уровне действенным инструментом повышения качества позиционируется проект «Я сдам ЕГЭ». Проект «Я сдам ЕГЭ» был разработан Федеральным институтом педагогических измерений совместно с издательством просвещения в 2015 году. Цель проекта – повышение качества образования и знаний обучающихся и эффективная подготовка к сдаче единого государственного экзамена. В основу проекта был положен комплекс мероприятий по сопровождению руководителей образовательных организаций, учителей и школьников при подготовке к сдаче ЕГЭ. Ведущими специалистами в области педагогических измерений была разработана серия пособий, содержащие задания к экзаменам государственной итоговой аттестации. С самого начала проект представлял собой обширную программу достижения высоких образовательных результатов в рамках итоговой аттестации обучающихся. С учетом особенностей каждого региона. Он включает в себя анализ результатов аттестации и выявление заданий, вызвавших наибольшие затруднения в разных регионах и в целом по Российской Федерации. Несколько этапов диагностики уровня подготовленности обучающихся – это стартовая, промежуточная и итоговая. Проведение установочных и методических обучающихся семинаров для учителей в регионах по предметам и работу с родительской аудиторией в течение года. Комплексное использование возможностей проекта позволяет школьникам выявить главные проблемные темы и выстроить системную подготовку в соответствии с собственными образовательными потребностями. Это преодоление минимального порога баллов, подготовка к поступлению в вузы и получение высокого итогового балла. Разработчики пособий – это эксперты, напрямую работающие с контрольно-измерительными материалами и знакомы со спецификацией контрольно-измерительных материалов. Кроме этого, эксперты разрабатывают курсы, ежегодно обновляют задания, исходя из результатов прошедших итоговых испытаний, с учетом типичных ошибок участников ЕГЭ. Первыми участие в проекте «Я сдам ЕГЭ» приняли 6 регионов Северо-Кавказского федерального округа. Это Республика Дагестан, Ингушетия, Кабардино-Балкарская, Карачаево-Черкесская, Чеченская, Северная Осетия, Алания.
Для апробации проекта были разработаны модульные курсы по 3 предметам: русский язык, математика базового и профильного уровня, обществознание. По итогам ЕГЭ 2016 года апробация была признана успешной. В 2016-2017 учебном году проект «Я сдам ЕГЭ» получил новое развитие. Расширилось количество регионов, участвующих в проекте, появились модульные курсы по всем предметам. Был разработан модульный курс по подготовке сдачи основного государственного экзамена. Основные результаты реализации проекта были обсуждены в ходе работы конференции по оценке качества образования 3-5 июля 2017 года в городе Сочи. Руководством издательства «Просвещение» были презентованы результаты и намечены планы дальнейшей деятельности в данном направлении. Следующий. Республика Бурятия вступила в проект в 2017-2018 учебном году. На Августовской конференции работников образования в ходе работы секции по оценке качества образования были высказаны рекомендации по усилению работы со школами с низкими образовательными результатами. Так, на федеральном уровне проект «Я сдам ЕГЭ» позиционировался как действенный инструмент повышения качества образования. И было принято решение провести апробацию в нашем регионе. В качестве пилотных для участия в проекте были избраны 3 района, с которым у Центра оценки качества образования есть соглашение о сотрудничестве. Это Акинский район, Тулькинский район и Джидинский район. Акинский район 6 образовательных организаций, из них 3 средние начальные школы, 3 средние, 2 начальные школы, 1 школа-интернат. Тулькинский район – это 26 образовательных организаций, из них 12 средних, 5 основных, 7 начальных, 1 вечерняя школа и 1 школа-интернат. И Джидинский район – 28 образовательных организаций, из них 20 средних, 4 основных, 1 начальная, 1 гимназия и 2 вечерние школы. В соответствии с методикой отбора школ с низкими образовательными результатами, разработанной ГБУ ЦОИ и ОКО и утвержденными приказом Министерства образования и науки Республики Бурятия 28 февраля 2018 года номер 272 в Республике, определен список школ с низкими образовательными результатами. В Акинском районе их 3, это 2 средние, в них обучается 674 человека, и 1 начальная школа, это 9 человек. В Тулькинском районе 1 основная школа, 49 человек, и 6 начальных школ, 38 человек. В Джидинском районе 3 средние школы, это 219 человек, и 1 основная школа, 21 человек. Было принято решение о включении в проект всех образовательных организаций района, независимо от того, относятся они к школам СНОР, либо не относятся. Так как математика является обязательным предметом 2015 года, обязательным предметом при сдаче экзамена, и с 2015 года она делится на базовую и профильную, было предложено сосредоточить свое внимание именно на этом предмете. В ноябре 2017 года был заключен договор с издательством «Просвещение» о сопровождении данного проекта. Получены учебные пособия и переданы в муниципалитет для самоподготовки выпускников. В начале апробации было проведено входное тестирование, по окончанию в мае 2018 года итоговое. В Акинском районе в проекте приняли участие 45 выпускников по математике и базовой, и профильной. В Тулькинском районе 121 выпускник по математике базовой и 82 выпускника по математике профильной. В Джидинском районе 38 выпускников по математике базовой и 28 выпускников по математике профильной. Анализируя участие в проекте других регионов, становится ясно, что задания преимущественно рассчитаны на учеников, находящихся в зоне риска, которые могут не преодолеть минимальный порог. Используя дифференцированный подход на личностно-ориентированном характере обучения, задание данного пособия можно использовать, анализируя, было решено, что задание данного пособия можно использовать для учащихся с низкими образовательными результатами. И из опыта видно, что при подготовке к математике данный проект позволяет таким ученикам преодолеть минимальный порог при сдаче государственных экзаменов и получить аттестат. Приведем некоторые статистические данные, полученные в ходе проведения
проведения государственной итоговой аттестации 2018 года. На слайде видно три диаграммы. Здесь первая диаграмма – это количество выпускников, выбравших математику базовую за 2 года, это 2017 и 2018. В Акинском районе 39 человек, в Тункинском районе 139 человек, в Джидинском районе 100 человек. Математику профильную в Акинском районе выбрали 30 человек, в Тункинском районе 70 человек, в Джидинском районе 75 человек. Это данные за 2018 год. А на диаграмме сравнительный анализ 17 и 18. Количество выпускников, набравших баллы, указано в первой таблице. Далее во второй таблице указан средний балл по пятибалльной шкале. И в третьей диаграмме указаны количество участников, получивших неудовлетворительный балл. Анализируя данные диаграммы и таблицы, и статистические данные, наблюдается незначительная положительная динамика. В Акинском районе количество сдающих увеличилось, а количество участников, получивших неудовлетворительный балл, уменьшилось. В Тункинском районе количество участников уменьшилось, соответственно, уменьшилось и количество не преодолевших минимальный порог. В Джидинском районе количество участников уменьшилось, но значительно сократилось количество участников, получивших неудовлетворительный балл. Следующий слайд – количество выпускников, набравших баллы по математике профильной в сравнении с 2017 годом. На следующем слайде количество учащихся, получивших соответствующие баллы в данных диапазонах. То есть на диаграмме указаны диапазоны пороговые и количество учащихся по двум годам 17 и 18. Минимальный порог по математике профильной в 2017 и 2018 году составил 27 баллов. Количество выпускников, набравших баллов в диапазоне от 21 до 30 баллов и перешедший минимальный порог в Акинском районе 11 человек, в Тункинском районе 5 человек, в Джидинском 4 человека. Доля участников, не перешедших минимальный порог в Акинском районе, составил 46,67%. Это 14 человек. В Джидинском районе 14,67%, это 11 человек. В Тункинском районе 21,43%, это 15 человек. В 2017 году количество участников, не перешедших минимальный порог, составило в Акинском районе 29,62%, это 8 человек, в Тункинском районе 14,86%, это 11 человек, и в Джидинском районе 14,49%, это 10 человек. Также необходимо отметить, что средний тестовый балл по республике в 2018 году ниже и составил 44,71. В 2017 году средний балл составлял 47,02. Средний тестовый балл в разрезе данных районов также ниже и составил в Акинском районе 24,37, в 2017 году было 32,4. В Тункинском районе 37,86, в 2017 году было 45,38. В Джидинском районе 41,72, а в 2017 году было 43,67. Таким образом, если в Джидинском районе средний балл коррелируется с общереспубликанскими данными, то в Акинском и Тункинском районе процент неуспеваемости выше. Такому результату могут способствовать разные факторы, в том числе усиление контроля за сдачей экзамена и повышение объективности. Как положительный момент хотелось бы отметить безусловное увеличение количества выпускников, сдавших экзамен в диапазоне от 31 до 50 баллов. Если рассматривать структуру КИМ, то в 2018 году контрольно-целительный материал по математике профильный, так же как и в предыдущие годы, состоит из 2 частей и содержит 19 заданий. Хорошо, я тогда описание задания опущу. Хотелось бы отметить, что анализируя результаты основного периода кампании ГИА 2018 года, получены результаты и подведены итоги. И своими впечатлениями поделился выпускник КРНской школы, это в Тункинском районе, участвовавший в апробации проекта «Я сдам ЕГЭ». Он по себе отметил, что, работая вместе с учителем
и с учителем, и пособиями смог выделить проблемные зоны и выстроить подготовку таким образом, чтобы материал был усвоен и в последующем на ЕГЭ подобные задания не вызвали затруднений. Таким образом, можно сказать, что участие в проекте позволило выпускникам лучше подготовиться к сдаче экзаменов, избежать типичных ошибок и более детально ознакомиться с структурой трудов. И в завершение хочу сказать, что данную работу мы хотим продолжить в этом году и хотим расширить предметы. То есть, если в прошлом учебном году мы использовали только математику базовую и профильную, в этом году мы, скорее всего, включим еще дополнительный предмет русский язык. Спасибо за внимание. Скажите, пожалуйста, вот делали вы отдельный анализ по детям группы риска, то есть чтобы посмотреть, эффективно ли было занятие с данным объектом, пособие или нет? И если эффективно, то в какой степени трудно было это оценить? То есть именно дети, которые рисковали не сдать. Потому что цифра, которую вы назвали, 14, 15 человек, довольно большие. Да. Подобный анализ мы проводили, конечно же, исходя из анализа и данных проведенной апробации, мы поэтому и решили в этом учебном году работу с проектом «Я сдам ЕГЭ» начать чуть раньше, чем в прошлом году. В прошлом году, к сожалению, мы начали ее к концу первого полугодия. И поэтому, да, анализ мы провели и работу мы проводили. Анализ показал, что действительно те дети, которые занимались с проектом, с данным учебным пособием, которые находились в зоне риска, они преодолели порог. То есть в сравнении с прошлым годом. То есть это те дети, которые не занимались? Да. Следующий докладчик. Следующий докладчик Светлана Степановна Михайлова, доктор филологических наук, профессор Брянского государственного университета. Тема доклада – технологии коммуникативно-деятельностных подходов преподавания литературы. Я приветствую собравшихся. Действительно, сегодняшний семинар посвящен технологиям достижения образовательных результатов, поэтому мне дали сейчас слово. Мой доклад является итогом курсов повышения квалификации нашего Брянского республиканского института образовательной политики, где мы провели не так давно курсы для учителей из школ с низкими образовательными результатами на тему развития читательской компетентности. И последние летние курсы были как раз посвящены коммуникативно-деятельностному подходу преподавания литературы. И я была очень рада, когда на курсы записалось 50 человек, и это были действительно практически все школы нашей республики. Коммуникативно-деятельностный подход к обучению предлагает учебное сотрудничество, в котором заинтересованы как обучающие, так и обучаемые. Благодаря диалоговому характеру подход формирует умение вступать в отношения с любым источником знаний, умений, навыков, прежде всего с учителем, как с их транслятором, а также с научным и учебным текстом. Вообще все тексты коммуникативны по своей природе, но литературный, художественный текст, он, конечно же, преподаватели и словесники особенно это понимают, особенно отвечают этому подходу, потому что художественный текст учащиеся изучают, анализируют, объясняют, но еще и эмоционально воспринимают. И эти два аспекта, познавательные и эстетические, требуют от учителя-словесника обращения к эмоциональной сфере учащихся, подключения к процессу фантазии, ассоциативного мышления, всего того, что в большей степени относится к сфере не интеллекта, а эмоций, воображения, творчества. И этому помогает учет коммуникативной связи этой всей цепочки коммуникативного общения, то есть автор, текст, читатель.
И теория коммуникативной природы художественного произведения лежит в основе технологий, отвечающих требованиям современного образования. Так, технологии литературного образования объединены общей целью, выходом к тому, что хотел сказать автор, через анализ, через восприятие читателя. И я бы назвала две такие технологии, которые, в общем-то, используют учителя не только литературы и русского языка. Это разработанное Худовским эвристическое обучение, образовательная технология, которая позволяет найти достаточно адекватные приемы и методы разработки школьных уроков. Возможность стилистического подхода, я думаю, многие из вас их знают, основан на том, что конкретные образовательные результаты не определены заранее, а получены в результате открытия нового знания. Эвристика – это открытие нового. Для этого нужна эвристическая образовательная ситуация, когда спонтанно или организуемая учителем ситуация требует своего разрешения через эвристическую деятельность учащегося. И получается образовательный продукт. Он непредсказуем, просто педагог задает технологию деятельности учеников. Я думаю, подробно об этом, может быть, и не стоит говорить, а вот на примере изучения литературы, литературного произведения можно показать, как составляется вот такая технология эвристического обучения. В процессе образовательного движения учеников составляется карта памяти, строится она на визуализации мышления, альтернативной записи. Ученики собирают представления, смыслы, ассоциации в такой последовательности, этимологический анализ, поиск аналогии из других предметных областей, выявление общего смысла, создание объемного представления о понятии, синтез полученных знаний. Пример. Изучая поэзию Есенина, учитель может создать, причем создается эта ситуация как открытое задание, очень точно соответствующее самому предмету изучения. Вот такая ситуация. Почему образы природы в творчестве поэта существенно отличаются от реальных жизненных картин природы? И работая с понятиями образ в искусстве, картины природы в поэзии, поэтическое видение мира, ученики во время чтения стихотворений записывают мысли, чувства, ассоциации, выстраивают визуальные образы и составляется ментальная карта. В ней содержится новое решение, то есть то, которое предлагают учащиеся в этой работе, и записывается в ментальной карте. Наблюдение, ассоциации, мысли, чувства, фиксация визуальных образов. Каждый ученик или группа составляет такую ментальную карту и ее защищает. Например, в хрестоматийных стихотворениях «Белая береза», «Не жалею, не зову, не плачу» выделяется образ зимнего дерева или образ осеннего леса, увядания золотом охвачен. Образ алой зари, словно я весенней булкой ранее поскакал на розовом коне и так далее. Всем этим образом ищутся аналогии из близких областей знания или родственных видов искусства. На уровне своего жизненного опыта ученики ищут аналогичные образы из собственного детства, из своего общения с природой. Все представления об этом имеются у учеников и имеются в записях, когда работает память, ассоциативная память каждого ученика. Затем составляется ментальная карта и так далее. Отыскиваются символические картины в сборниках, которые лежат перед ними на столе. В словарях отыскиваются значения слов, записывается конкретная рефлексия. Скажем, сельские учащиеся, они, конечно, лучше, наверное, городских могут вот такую рефлексию представить. И находят совпадение собственных чувств, ощущений с общим настроением прочитанных стихотворений. Результатом такой коммуникативной встречи автора, текста и читателя, ее рефлексивным итогом на уроке может стать чувство благодарности поэта, который дарует понимание простоты и сложности бытия. Вот такой вывод, может быть, другими словами, более наивными, можно записать в ментальной карте. Следующая технология – анализ, когда анализ литературного произведения направляется учителям. Здесь часто используется обучающее тестирование. Вот в последнее время на урок, я не
знаю, как на других предметах, а вот на уроках литературы, я думаю, это очень хорошая технология. Она взаимодействует с другими, в частности, и с эвристическим, проблемным обучением. Дело все в том, что в условиях нарастающего объема предметных знаний, переизбытка научной информации, тесты, обучающие тесты, могут снизить эту перегрузку. Так считают пропагандисты обучающих тестов, потому что в них там сконцентрирован, сжат, спрессован учебный материал очень-очень как бы остро, и помогают эти тесты проверять не контроль знаний, а способность учащегося обрести новые знания. Для этого учитель направляет все задания в этом тесте, они не на контроль знаний, они на какой-либо контекст. На тексты разной природы, не только литературные, научные, учебные, справочные, энциклопедические, но также произведения других видов искусств. В сравнении с материалом учебного характера обучающие тесты воспринимаются совершенно по-иному. Требуют подробного перечитывания, переосмысления предложенных текстов, фрагментов текста, каких-то сравнительно сопоставительных действий. При этом перед глазами учащегося всегда присутствуют вот эти, как бы предложенные учителем, тексты, в которые учащиеся вчитываются, ищут в них ответы на тестовые задания. Ну вот это вот как раз очень важно. Там и интегративные связи, и различные словари перед ними лежат, энциклопедические, или, допустим, фото из кинофильма, театральной постановки, иллюстрация художника, сравнить сюжет с сюжетом другого произведения. Все это служит углублению анализа, то есть это в сущности обучение, умение формулировать свои наблюдения и выводы на основе уже предложенного материала. То есть вот основной, например, вопрос задания теста потребует таких действий очень активных и приведут к выводу эвристического характера. Ну, например, в повести «Метель» Пушкина метель – это судьбоносный случай в жизни трех героев. Бедного Владимира, который уговорит второго героя Марию Гавриловну, дочь состоятельных родителей, бежать и тайно венчаться. И такой вот подменный жених, который из-за метели и окажется более удачливым. Вопрос теста будет звучать с опорой на фрагмент работы Виноградова о стиле Пушкина, который говорит, что метель в истории Владимира выступает как трагическое препятствие, но зато благосклонно вот к этому Бурмину, подменному жениху, и который окажется настоящим суженым. И вот вопрос обучающего теста звучит так. Почему вот словечко «преступник», «преступница», «преступник», вот это словечко присутствует в сознании Марии Гавриловны и в сознании Бурмина в пушкинском тексте, а в сознании Владимира нет. И вот после работы с фрагментами повести учащиеся придут к выводу о роли вины, совести, чести, нравственности в сознании именно двух героев. Именно метель, им и благоволие. Ну, может быть опорным текстом и «Капитанская дочка», там тоже есть метельный сюжет. Встретившиеся во время бурана Кремлев и Пугачев совершают в кульминации свой нравственный выбор. Один следует судьбе, чести природного дворянина, а другой стремится изменить судьбу волевым усилием, встав на путь царя-самозванца. Ну, то есть тексты Пушкина, конечно, здесь достаточно сравнимы, сопоставимы для учащихся. Творческая работа может еще быть предложена в тесте, в вопросах, да, например, таком. В чем заключается философский замысел образа пушкинской метели? Здесь можно обратиться к работам литературоведов. Вот Гешензон, например, пишет, что метель не только властная стихия, но и стихия умная, мудрейшая. Люди заблуждаются в своих замыслах, а метель подхватит, закружит, оглушит их. Ну вот так, как в вальсе, который очень часто звучит сейчас вот на нашей площади перед театром, вальс, знаменитый вальс Свиридова, его фрагмент к кинофильму «Метель». Заключительным этапом в таком тесте может стать задание с опорой на имеющиеся произведения искусства. Например, почему считается, что музыка к кинофильму
написанная Селидовым. Это отдельный важный герой, как и впечатление от прослушивания музыкальных иллюстраций ассоциируется с содержанием повести Пушкина. И в заключение, в технологиях лингвистического обучения и обучающего тестирования содержатся в комплексе многие педагогические, методические подходы к изучению литературных текстов, мотивация к активной деятельности, создание основы для глубины прочности знаний, опора на креативность, интуицию, инновационную деятельность, интеграция предметных знаний. Все это придает новое направление коммуникативной деятельности учителя и ученика с целью приобретения новых знаний, развития аналитических способностей и навыков критического мышления. Спасибо за внимание. Уважаемые коллеги, пожалуйста, придерживайтесь регламента. Следующий докладчик Ржина Валерия Цевикова, проректор Брянского республиканского института образовательной политики. И тема доклада «Совершенствование региональной системы повышения квалификации педагогов». Уважаемые коллеги, я рада приветствовать всех участников научно-практического семинара. На данном мероприятии хочу пожелать всем плодотворной работы, потому что работа у нас, согласно программе, она предстоит очень большая. До обеда мы уже все на часы смотрим, да, но и после обеда у нас еще будет очень огромный пласт работы, конечно же. Уважаемые коллеги, наша республика с 2017 года участвует в реализации проекта по программе ФЦПРО 2.2 «Модели и механизмы поддержки школ с низкими образовательными результатами». Данный проект, я хочу сказать, он за основу, за составление данной концепции, да, о планировании мероприятий отвечало Министерство образования Республики Бурятия, точнее отдел дошкольного и общего образования, конкретно Ольга Владимировна Кургузова, главный специалист отдела. И нами совместно было проведено много таких плодотворных мероприятий. Одним из мероприятий было в прошлом году, помните, коллеги, возможно же в этом же составе, более 150 участников. Мы собирались в стенах нашего института, Бурятского республиканского института образовательной политики, где мы обсуждали вопросы, как раз-таки различные модели мы обсуждали, их было более 20, да, и механизмы поддержки школ с низкими образовательными результатами. Кроме этого, нашим институтом в рамках данной программы было проведено 12 именно программ образовательных, в которых приняли участие 149 участники со 149 школ Республики Бурятия, в том числе города Северобайкальска и Северобайкальского района. Ну, мероприятий славных было проведено очень много, были проведены различные, конечно же, совещания, многократно, например, да, и нам есть что сказать, что обсудить. И сегодняшнее наше мероприятие, когда мы уже обсуждаем современные технологии достижения, это же, конечно же, результат всей нашей кропотливой совместной работы. И то, что вот сегодня нам уже рассказали о кластерном подходе, это тоже есть результат этой работы. 149 школ, которые выявлены в 2017 году, вот в этом году мы уже говорим о том, что школы, которые попали в этот список, которые немного, может быть, портят имидж организации, их стало на порядок, конечно же, меньше. Ну и, соответственно, поскольку в ближайшие десятилетия региональному рынку труда и региональной системе образования предстоит столкнуться со сложным комплексом принципиально новых проблем и решений, одним из которых является определение основных направлений и этапов развития нашего общества по подготовке кадров нового поколения и модернизации культуры педагогического труда, как условий повышения уровня образования и качества оказания услуг в этой сфере. Такие документы, как внедрение нового профессионального стандарта для учителей, профессионального стандарта учителей, формирование национальной системы учительского роста, необходимость выполнения майских указов президента Российской Федерации и другие нормативы актуализируют необходимость непрерывного образования педагога. То есть я хочу сказать, что наш институт, как основное учреждение в Республике Бурятия, которое отвечает за
профессиональную подготовку педагогических кадров, мы находимся в тренде, и, соответственно, у нас проводится большая и важная работа по таким институциональным изменениям, которые охватывают сейчас российское образование. И все эти изменения охватывают весь спектр, конечно же, деятельности нашего института. На этом слайде можно видеть. Сегодня в нашем институте накоплен достаточный позитивный опыт методического сопровождения педагогических работников и образовательных организаций. На всех наших вот этих функциональных особенностях я останавливаться не буду. Конечно, коллеги, вы все знаете хорошо наш институт. И для реализации данного направления в нашем институте на сегодня ведется следующая работа. При формировании курсовых программ повышения квалификации, по-другому мы педагоги называем наш документ «Основной план», проспект нашего института, да, учитываются итоги анализа и выявления профессиональных дефицитов педагогических работников, которые определяются при мониторинговых исследованиях НИПО, ВПР, при прохождении федеральных оценочных процедур, при прохождении входной и выходной диагностики, которые у нас в институте используются на курсах повышения квалификации, ну и, конечно же, в процессе рефлексии и самооценки педагога. Сегодня активно ведется обсуждение хода внедрения национальной системы учительского роста и ведется информирование педагогической общественности о результатах эксперимента на различных региональных и муниципальных совещаниях, на курсах повышения квалификации и на различных конференциях. На этом слайде я хочу показать о нашем взаимодействии со школами с низкими результатами. Для работы с такими вот школами во исполнении приказа Миноборнауки от 14 июня 2016 года за номером 1077 об утверждении комплекса мер, помните этот документ, да, вот, нами разработан план мероприятий в данном направлении. Например, у нас ведутся, конечно же, курсы повышения квалификации управленческих и педагогических работников, но это просто такие основные курсы я записала. Вот сейчас передо мной докладчик Светлана Степановна Михайлова, она уже рассказала, да, вот в филологическом направлении, какие у нас есть уже результаты по итогам наших курсов с данными школами. Другие мои коллеги расскажут об опыте преподавания в истории, обществознания, об управленческих работниках, об их компетенциях расскажут наши коллеги. И таким образом дальше у нас оказывается, кроме различных курсов наших, да, вот основных, которые наши обязанности, что входит, это оказание консультативной и методической помощи школам с низкими образовательными результатами. Здесь тоже вот прописаны все наши действия и шаги, что мы проводим, какие сроки проводятся, как у нас планируется и какие мы планируем и получаем результаты по данным мероприятиям. Кроме этого, у нас нашими сотрудниками в нашем институте ведется еще и работа с обучающимися в школах с низкими образовательными результатами. Это различные олимпиады, инициаторами и координаторами которых является наш институт. Вот я бы хотела остановиться на республиканской олимпиаде по математическим, естественно-математическим дисциплинам, которую мы проводили в мае этого года совместно с Зеленогинским ЦКК и совместно с авиационным заводом. Эти мероприятия собрали несколько сотен детей. Вот на слайде видно, да, вот мы вот показали о том, что вот каким успехом пользуются на самом деле все наши олимпиады, дистанционная олимпиада. Она вот в прошлом году 1117 детей собрала наши по математике, например. Ну и, соответственно, конечно же, победители и вообще участники данных олимпиад, они традиционно занимают призовые и другие почетные места на других мероприятиях всероссийского уровня, например, на Всероссийской олимпиаде школьников. Ну и еще, наверное, нужно сказать о том, что мы очень тесно сотрудничаем с предметными ассоциациями, тесно, и другими профильными такими вот организациями, которые совместная работа с которыми позволяет нам повысить качество образования в Республике Бурятия.
Ну и вот на следующем слайде у меня показано то, что вот я хочу сказать, что вот в вопросах модернизации нашей системы дополнительного профессионального образования особая роль отводится муниципальной методической службе, по нашему мнению, которая осуществляет сопровождение педагогического работника путем определения на местах уже образовательных потребностей педагогических работников. Итогом такой работы муниципальной службы должен стать адресный список с перечнем тех, по которым учителю необходимо пройти повышение квалификации в определенные сроки, который направляется к нам, ну, на нашем слайде были представители БРИОП, то к нам в БРИОП. На основании этого в нашем институте разрабатываются и включается в план проспект на следующий календарный год образовательные программы либо вариативные модули, которые отражают насущные потребности будущих потенциальных слушателей. Ну и таким образом мы говорим о том, что формирование вообще национальной системы учительского роста – это очень актуальное направление в российском образовании, которое нацелено на повышение качества образования вообще в целом в стране. Необходимо осуществлять совместно с учительским сообществом, с предметными ассоциациями. Целью повышения квалификации должно быть активное вовлечение учителей в профессиональные сообщества, методические объединения. Это должна быть тесная взаимосвязь между учреждениями дополнительного профессионального образования, коими являемся мы. Это должна быть тесная взаимосвязь с региональным центром обработки качества образования, конечно же, да, вот. И в этом случае мы можем говорить о том, что данная система, она будет устойчивой. И тогда мы будем говорить о том, что образовательная деятельность в нашем регионе, она достигнет определенных высот. Кроме этого, мы обязательно должны, наверное, привлекать учреждения высшего образования, среднего профессионального образования в решении этих вопросов. Ну и, соответственно, тогда мы скажем о том, что наш педагог получил новые возможности, новые компетенции, новые знания. Спасибо. Я БГУ отдельно БГУ отдельно. Ну, потом, когда БГУ будет выступать, наверное, это отдельно выделят. Но я хочу сказать еще, что от БРИОП у нас еще будут выступления, уже где будут освещены вот результаты, да, технологии достижения. Поэтому мы ждем вас, коллеги, и рады всегда взаимодействию с нашим педагогическим сообществом. Ждем вас в нашем институте. Курсы повышения квалификации уже у нас начаты. Мы уже закончили 3 курса повышения квалификации только за конец августа и начало сентября. Всего доброго. Новых успехов. Следующий докладчик Дождев Дандар Леонидович, заведующий кафедрой управления образования государственной муниципальной службы. Тема доклада – комплекс мер по повышению управленческой компетенции руководителей школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях. Здравствуйте, уважаемые коллеги. В начале своего выступления разрешите мне от имени руководства и коллектива нашего института и от себя лично поздравить вас с началом нового учебного года, началом работы данного серьезного межрегионального семинара и с наступающим днем города. Аплодисменты. Поддержка школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, является прежде всего определенной формой работы с учителями и руководителями этих школ по восполнению их профессиональных дефицитов. Традиционно эта работа сосредоточена в региональных институтах повышения квалификации или развития образования. В Республике Бурятия работа по поддержке школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, в основном проводит наш институт, то есть ГАУ-ДПО-РБ Бурятский Республиканский институт образовательной политики.
На сегодня сложилось два основных направления данной работы. Первое – выявление и восполнение профессиональных дефицитов учителей. И второе – повышение управленческой компетенции руководителей. Безусловно, для вывода школ с низкими образовательными результатами, школ, функционирующих в сложных социальных условиях, в зону устойчивого роста или по-другому эффективного режима функционирования, важнейшее значение имеет развитие профессиональных компетенций их педагогических коллективов. Но в первую очередь нужно повышать управленческую культуру руководителей и управленческих команд данных школ, которые, как правило, практикуют неэффективные управленческие технологии, таким образом лишь усугубляют ситуацию. Как говорится, рыба гниет с головы. Какие же конкретно управленческие компетенции руководителей школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, следует повышать или наращивать? Необходимые профессиональные компетенции руководителей этих школ можно объединить в три основные группы. Первая группа – так называемые ключевые компетенции, основывающиеся на опыте, знаниях, умениях, навыках и склонностях конкретного руководителя. Второе – базовые компетенции, в значительной степени зависящие от врожденного потенциала конкретного руководителя. Третья группа – специальные или профессиональные компетенции, позволяющие выполнять управленческую работу в соответствии с требованиями к должности. Как можно повысить эти профессиональные компетенции руководителей школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях? Для повышения и развития управленческих компетенций руководителей означенных школ необходим отдельный комплекс мер по их профессиональной поддержке. Отдельная дорожная карта, которая может быть включена в республиканскую дорожную карту. Итак, наш институт предлагает подобный комплекс, дорожную карту, и в него входят следующие элементы. Первое – это разработка и реализация специальных краткосрочных от 16 до 72 часов модульных программ повышения квалификации, в том числе в дистанционной форме для руководителей и управленческих команд школ с низкими образовательными результатами. Причем необходимо изменить содержание программ повышения квалификации и профессиональной переподготовки, сделав обучение практикоориентированным, усилить их адресность, доступность и мобильность. Сейчас появилась потребность в разработке программ как персонифицированного обучения конкретных руководителей школ с низкими образовательными результатами, так и корпоративного обучения под конкретную школу, конкретный педагогический коллектив или под конкретный муниципалитет. Второе. Организация, в том числе на постоянной основе, и проведение проблемных обучающих семинаров, профессиональных тренингов, круглых столов, мастер-классов для руководителей и управленческих команд школ с низкими образовательными результатами, в том числе по разработке и реализации программ перевода этих школ в зону устойчивого роста. Третье. Закрепление кураторов со школами с низкими образовательными результатами и школами, функционирующими в сложных социальных условиях, их руководителями и управленческими командами. Сразу на нескольких уровнях можно это сделать. От Министерства просвещения Республики Бурятия, от БРИО, от муниципальных органов управления образованием. Четвертое. Создание республиканского и муниципальных центров поддержки школ с низкими образовательными результатами, которые будут осуществлять на постоянной основе концепционно-методическое и информационное сопровождение руководителей и управленческих команд этих школ, а также закреплять за конкретными школами с низкими образовательными результатами тьюторов и менторов, осуществлять непрерывный мониторинг результатов реализации комплекса мер поддержки данных школ. В качестве республиканского центра поддержки школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, и основного оператора реализации комплекса мер этой поддержки может выступить наш институт, являющийся региональным системообразующим учреждением дополнительного профессионального образования. Аналогичные центры или в качестве варианта филиала единого республиканского центра целесообразно создавать во всех муниципалитетах Республики Бурятия. Пятый элемент – это организация подготовки экспертов-консультантов, тьюторов, менторов, импруверов
осуществляющих функции сопровождения и поддержки школ с низкими образовательными результатами, их руководителей и учителей. Шестой компонент нашей дорожной карты – это организация стажировочных площадок для руководителей и управленческих команд школ с низкими образовательными результатами на базе передовых школ Республики Бурятия. Седьмой компонент – создание профессионального сообщества, вероятно, в формате ассоциации, руководителей школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, и разработка механизмов его взаимодействия, в том числе сетевого, а также в рамках социального партнерства с другими профессиональными сообществами руководителей общеобразовательных организаций и профессиональных образовательных организаций системы профессионального образования Республики Бурятия, существующими сетями общеобразовательных организаций и профессиональных образовательных организаций СПО, региональными и муниципальными методическими объединениями, центрами психолого-медико-социального сопровождения, учреждениями доп. Образования и дополнительного профессионального образования, а также вузами Республики Бурятия. Ассоциация руководителей школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, может быть создана как на республиканском уровне, так и, в принципе, в каждом муниципалитете. Восьмой компонент нашей дорожной карты – это материальная грантовая поддержка школ с низкими образовательными результатами, участвующих в республиканских и муниципальных конкурсах и социально значимых проектах. Отдельной строкой здесь следует прописать материальную поддержку в виде субсидий или гранта для руководителей конкретно школ с низкими образовательными результатами, активно и регулярно повышающих квалификацию, проходящих профессиональную переподготовку, участвующих в различных грантах, проектах и конкурсах. Такая поддержка может оказываться как Министерством просвещения нашей республики, так и муниципалитетом. Девятый компонент – изменение подходов к аттестации руководителей школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, а также к формированию муниципального кадрового резерва системы образования. В принципе, говоря об аттестации, конечно, строго говоря, понятно, что директор такой школы, который попадает в разряд школ с низкими образовательными результатами, должен, мягко говоря, написать заявление о собственном желании. Потому что это отягчающее обстоятельство, что бы ни говорили наши предыдущие выступающие. Но если мы все время будем менять директоров, в таком случае ситуация просто зайдет в тупиковую. Поэтому наиболее оптимальным способом выхода из этой ситуации является как раз поддержка, максимальная поддержка как руководства, так и управленческих команд таких школ. Десятый элемент нашей карты – изучение и диссеминация опыта работы школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, перешедших в зону устойчивого развития. В заключение хочется еще раз подчеркнуть, что руководителям и управленческим командам этих школ нужна приоритетная поддержка со стороны республики и муниципалитетов. В свою очередь, руководители и управленческие команды школ с низкими образовательными результатами и школ, функционирующих в сложных социальных условиях, должны кооперироваться между собой, постоянно работать над повышением качества образования, потому что только вместе эти школы имеют шанс вылезти из этих самых норм. Спасибо за внимание. Вопросы есть? Так, пожалуйста, говорите, что вопросы? Можно вопрос вам задать? Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, насколько зависит качество образования от директора? И вообще, вы сказали, что санкции можно применять в отношении директора. Директор должен написать заявление, да? Но мы знаем, что и кластерный анализ, да, есть, и сейчас у нас такой разноплановый подход к оценке и к отбору школьных результатов. То есть, какой раз попадание в школу с низкими результатами директор должен задуматься о том, что ему не хватает чего-то, и
информативный вопрос. Вы еще раз касаетесь достаточно болезненной темы, в том числе моя кафедра чувствует определенную вину за сложившуюся ситуацию в нашем общем образовании Республики Бурятия. Запаздываем мы, конечно, запаздываем во многих направлениях от передовых регионов, может быть, нашей страны. Но мы стараемся, мы движемся вперед. Возвращаясь к вашему вопросу, управленческие компетенции вообще вещь достаточно субъективная, и она напрямую зависит в том числе от врожденных способностей, как я уже сказал в этом выступлении, самого руководителя. Поэтому механическое повышение квалификации или профессиональная переподготовка, пройденная так в рабочем порядке, поточно, она, мне кажется, не будет способна решить. Конечно, мы будем работать со всем контингентом наших управленцев, но, поверьте мне, моему опыту заведования, сразу бывает видно на курсах людей, которые действительно хотят что-то повысить в себе внутри. И сразу бывает видно людей, которые просто для галочки присутствуют на данном мероприятии. Здесь, наверное, вопрос скорее к вам, Министерству просвещения, о кадровой политике. Нужно более, может, тщательно с помощью других педагогических сообществ, организаций нашей республики подходить к отбору директорского корпуса. Потому что, согласитесь, именно директора, их команды двигают наши образовательные организации. Капитан на мостике – это очень серьезная вещь, на самом деле. Поэтому я думаю, что… Вы считаете, что их по личным качествам нужно отбирать? А? Вы считаете, что их по личным качествам нужно отбирать или по профессиональным? Ну, это вопрос спорный. Здесь я могу дискутировать долго, Во время обеда вы дискутируете. Да, я считаю по личным, прежде всего, в том числе по личным. Потому что функциональные качества, но Директор зависит все. да. И очень важно, какой директор. Ну, я ваш вопрос понимаю. Понимаете, я когда служил в армии, была такая шутка. Есть правильные, неправильные и как в армии. Вот если к этому так подходить, то круг будет бесконечно продолжаться. Мы не вырвемся из этих норм в этом случае. Бывает так, что в качестве директора назначает человека, имеющий определенные заслуги, безусловно, но внутри он не готов к этому. Если хотите, он не рожден быть лидером. Вот этот щекотливый момент, к сожалению, он плохо поддается определению, тестированию некоему, но большая удача, когда такие директора обладают врожденными лидерскими качествами, когда они находятся на своем месте, тогда мы видим результаты этой работы. На ваш взгляд, тогда можно увязывать эти низкие результаты и профессионализм, или, скажем, неразвитость личных качеств директора? Частично. Да, я считаю. Частично. Хотя, еще раз подчеркиваю, это мое личное субъективное мнение, оно может быть не поддерживаем, в том числе вами. У вас опыт обучения частично, да, поэтому, мне кажется, у нас в последнее время в стране правильно, неправильно, в основном как главное скажет, да? Так, спасибо, Леонид Ильич. Спасибо. Продолжим разговор. Знаете, у нас тут такая дилемма, что докладчик еще несколько человек, а обед у нас так это, естественно, он бесплатный, обед нас так будет ждать. Поэтому какие у вас предложения? Я предлагаю, да, сейчас послушать одного докладчика, пойти пообедать, потом продолжить выступление, да, посмотрим, хорошо? А то меня тут пугает Министерство образования, что после обеда можно сбежать. Я говорю, что-то редко у нас соблюдается, да? Так, тогда сейчас послушаем, пожалуйста, опыт Акинского района. Слово предоставляется Гамбуеву Андрею Валерьевичу, замначальник управления образования администрации муниципального образования Акинский район. Доклад его сбора учета контекстных данных как условия повышения эффективности оценки качества образования.
Очень приятно прийти к историческому факультету Бурятского государственного университета. Спасибо, Марина Леонидовна. Уважаемые коллеги, здравствуйте. Я хочу, во-первых, в словах поблагодарить Институт непрерывного образования и, конечно же, Министерство образования и науки за предоставленную возможность и за то, что мы начали с места в карьер. Вот учебный год начался буквально, и мы сразу начали обсуждать наши школы с так называемым НОМ. Вообще, честно говоря, коллеги, мы с вами привыкли в последнее время к нашим аббревиатурам ЕГЭ, ПП, ВПР, НИКОЛ, ПГ и так далее, можно продолжать бесконечно. Доходит даже до абсурдного иногда. Вот, когда в очередной раз мы обсуждали проблему норм, один из наших директоров школы: нет, не надо к нам норм относить, давайте нас к ворам, к высоким образованиям. Ну это ради шутки, конечно. Переходя к теме доклада, я попробую сложиться. Значит, у нас единая система оценки качества образования, да, она складывается на уровне Российской Федерации. Ну и, конечно, как любая система, она претерпевает, как любая система на стадии формирования, она выявляет ряд проблем. Первое, самое важное, на мой взгляд, это проблема адекватной и эффективной интерпретации образовательных результатов. Самое важное, на мой взгляд, это проблема адекватной и эффективной интерпретации. Значит, образовательные результаты, которые получаются при проведении мониторингов различных уровней. В последние годы проблема школ, оказавшись в сложных социальных условиях или показывающих устойчиво низкие результаты обучения, становится проблемой государственной политики Российской Федерации. Проблема актуальна как для федерального уровня, так, конечно, и для республиканского. Вот из выступлений предыдущих докладчиков вы видите, да, мы все видим, что даже до сих пор не определена сам термин. Некоторые называют это ШНОР, некоторые говорят НОР, поэтому нет какого-то единства у нас в определении. В рамках вот этой проблемы выявлено несколько аспектов. Первое. В отечественной системе образования до конца не сформирована практика инспекционного анализа, выявляющего подобные школы. Квалифицирующие дефициты оказывают содействие в разработке планов улучшения результата. Думается, что это связано прежде всего с многоуровневым разноплановым характером нашей системы образования. К сожалению, в практике отечественного образования нет унификации в определении проблемы школы, законодательно утвержденной на федеральном уровне. Первоначально было введено определение школы, работающих в сложных социальных условиях. Только в последние годы стабильно, устойчиво низкие образовательные результаты стали рассматриваться в качестве еще одного критериального показателя стратификации. Однако в последнее время ведь приведение в практику сферы образования понятия школы с низкими образовательными результатами возникли следующие риски. Первый риск, да, до сих пор не оформлено понятие проблемной школы, как я говорил, или школы с низкими образовательными результатами. Полномочия по определению критериальных показателей, на основании которых возможно вот эта стратификация, деление, да, это передано на уровень субъектов. Во-вторых, требует понимания отдельные термины, введенные в последнее время в нашей практике. Как определить хронологический отрезок мониторинга и вот диагностику и успеваемости. Вот что такое НОР, школа с НОР? Это школа, которая показывает низкие результаты, извиняюсь, в течение года, 3 лет или 5 лет. До сих пор не определен вот эти хронологические наши рамки. Не менее проблемным, и, на мой взгляд, вот этот третий главный риск – это отсутствие единого, справедливого набора показателей, учет которых поможет определить принадлежность или непринадлежность той или иной образовательной организации к конкретному сегменту, кластеру, избирательному слою, как угодно. В последние годы, в 2017 году, при усилии Министерства образования, последний год и при усилии регионального центра обработки информации, кластерный подход, он учитывает весь набор показателей. И я думаю, что система у нас складывается более-менее справедливо. Конечно же, остается открытым вопрос об определении прозрачных методик нормирования подсчета баллов для констатации статуса образовательной организации кластера риска, а также ее место в стратификационном рейтинге. Я вот тут бы себе позволил, наверное, уже заранее в проекте резолюции внести такой пункт, да, у нас здесь предыдущий докладчик выступал по поводу страха. Да? Здесь важно, наверное, на мой взгляд,
не переборщить и опять не превратить наши вот эти выстраивающиеся слои, страты, вернее, в рейтинг. Помните, были некоторое время назад рейтинги топ-500, топ-100. Рейтинги в системе образования абсолютно бессмысленны. Абсолютно бессмысленны, я считаю. Вот. Ну и конкретно вот к теме доклада. Значит, рассматривая образование как открытую систему, следует учитывать, что на показатели образовательных систем результаты деятельности образовательных организаций образовательного процесса воздействует значительное количество факторов. С точки зрения системного подхода к качеству образования как интегративной системы объект есть качество не только конечных результатов, но и качество всех процессов, обеспечивающих, влияющих на конечные результаты. Для того, чтобы приводить корректные сравнения и оценки территориальных образовательных систем с учетом условий их функционирования и возможностей развития, можно использовать контекстные показатели. Контекстные показатели характеризуют не саму систему образования, а социально-экономические условия, в которых она функционирует. Это такие важные условия, на мой взгляд, как наличие или отсутствие фильтров на этапе отбора учащихся в школу, а также многие семейные характеристики. Коллеги с муниципалитета, наверное, меня поддержат сейчас, да? Это такие характеристики, как уровень образования родителей, социальный и экономический статус семей, образовательные ресурсы семей. Кроме учета этих контекстных и фоновых условий, важно сформировать понимание того, что, собственно, представляет собой результат ЕГЭ для школы, за что в результатах ЕГЭ школа отвечает, на какие показатели может и должна оказывать влияние. И вот, чтобы не быть голословным, да, мы вот такое мини-исследование в 2017 году провели по школам, по общеобразовательным школам Акинского района. Взяли 3 общеобразовательные школы и выяснили, какие разные контекстные данные влияют на средний балл ЕГЭ по математике и по русскому языку. Практически по всем исследуемым признакам получаем высокую тесноту связи и высокий коэффициент корреляции. Значит, вот здесь на слайде видно, не видно, представлены вот такие параметры, да, как доля неполных семей выпускников, процентность, да, по школам, и средний балл по русскому языку. Мы, еще раз говорю, взяли 2 показателя: русский язык, средний балл по русскому языку, по русскому и по математике. И выяснили, что вот здесь коэффициент корреляции 0,939. Это достаточно такой высокая связь. И кроме того, мы выяснили, что корреляционная теснота связи между контекстными данными и образовательными результатами подвергли такие перемены: доля неполных семей выпускников, доля учителей по математике и русскому языку с высшей категории, доля семей выпускников, где хотя бы один родитель имеет высшее образование, доля выпускников с неродным русским языком, доля финансирования в общем объеме расходов на общее образование, и выявили их влияние на средний балл ЕГЭ. И вот таблица 1, таблица 2 показывают, что связь между долей неполных семей и выпускников 15-17 годов и средним баллом по русскому языку математике выявил весьма прямую и высокую связь. Таблица 3-4 показывает, что связь между долей учителей русского языка с высшей категории и средним баллом по русскому языку математики также выявил прямую, уверенную и заметную связь. Сразу оговорюсь, вот, вернее, добавлю, что при вычислении коэффициента корреляции применялась формула Пирсона. И подтверждалась она по шкале Чедвика. Но это я могу дать, если кому-то заинтересован, эти расчеты и эти механизмы. Вот, кратко, да, приведенные таблицы наглядно демонстрируют, что дополнительные показатели, такие как семейные характеристики, например, уровень образования родителей, социальный статус семьи, образовательные ресурсы семьи, прямо связаны с качеством образования. Использование таких социоэкономических показателей в системе оценки позволяет идентифицировать школы, в которых концентрируются учащиеся с неблагополучным семейным бэкграундом, и оказать им поддержку, необходимую, чтобы улучшить результаты этих школьников. Другим позитивным эффектом использования контекстных характеристик становится то, что определяет таким образом школы, способные максимально улучшать достижения неблагополучных учеников, можно транслировать их опыт, обеспечивать распространение успешной практики, что очень важно для образовательных учреждений, которые сталкиваются
с аналогичными трудностями и не могут найти выход. К выводу. Первое, значит, современные педагогические науки до сих пор фактически не описаны критерии, фиксирующие социокультурные условия, влияющие на эффективность деятельности школы. Второе, необходимо введение понятия эффективность школы в современном образовательном пространстве. То есть необходим инструментарий для оценки вклада школы в образовательные результаты в социальных условиях. Находясь в однотипных сложных социальных условиях, разные школы демонстрируют различные образовательные результаты и оказываются в разной степени конкурентоспособными на рынке образовательных услуг. Соответственно, отнесение образовательной организации к определенному сегменту при условии эффективности школы оказывается достаточно условным. То есть, другими словами говоря, мы должны оценивать эффективность школы. То есть мы должны сравнивать себя, наши школы, не с другими школами, а сравнивать школы, то есть сравнивать школу в динамике по годам. То есть сравнивать себя самого с самим собой. Какая динамика? И вот, что еще раз подтверждает неэффективность вот этих рейтингов, топ-100, топ-500 по итогам ЕГЭ, ОГЭ. Поэтому нужно сравнивать себя самого себя с прошлогодним самим собой. Вот это самое эффективное действие, на мой взгляд, методика. Так, третье, значит, зависимость качества образования от контекстных данных подтверждена. Важно найти формулу, которая связывает эти данные и качество образования. В том числе результаты ЕГЭ в школе, для каждой школы определить нормальное значение ЕГЭ, то есть какой результат является приемлемым для данной школы. Корректную оценку, то есть оценку, учитывающую внешние, независящие от школы факторы, правильнее осуществлять не по отношению к среднему значению по территории и России, а по отношению к этому нормальному значению. Насколько показатели школы лучше или хуже тех, в которых они должны были быть, исходя из условий ее функционирования. Значит, четвертое. Контекст сложен тем, что необходимо отследить влияние одних и тех же условий не один раз, чтобы понять, насколько действительно функционирование школы зависит именно от них. Вот кратко я попытался изложить тему своего доклада. Благодарю за внимание, готов выслушать вопросы по возможности ответить. То есть мы плавно от теории перешли. И вот отвечая на вопрос смотрящего у Ольги Владимировны по поводу вклада директора в образовательный результат школ. Это можно сделать, да, вот совершенно справедливый и правильный вопрос Ольга Владимировна задает. Как определить ответственность директора школы, как определить степень его вклада в эти так называемые низкие образовательные результаты. Есть в каждом муниципалитете положение об аттестации руководящих работников, в котором прописано, что аттестация бывает двух типов, да? Значит, сейчас слово вышло с головы. Регулярная и нерегулярная. Регулярная проводится один раз в 3 года или один раз в 5 лет, а нерегулярная может проводиться как раз по итогам плохих показателей при сдаче ЕГЭ. Вот и весь механизм. Разработать положение, в котором прописать ответственность директора. Если он в этом году или в течение 2 лет показывает плохие результаты, то провести аттестацию в отношении него. По итогам аттестации принять волевое решение. До свидания, либо давай отрабатывать будем лучше. Спасибо. Слово не находится. Так что, дорогие коллеги, еще один вопрос. Нет даже не вопрос, а мне бы хотелось небольшую ремарочку к докладу Андрея Валерьевича сделать. На самом деле, положение об идентификации школ уже с низкими результатами утверждено, и все то, что вы озвучили, уже на самом деле уже на региональном уровне закреплено. То есть определенный период времени закреплен в положении, определенные критерии уже закреплены. Да, 1 год. Все критерии, вот 6 критериев, которые они уже тоже приказом министра закреплены. Затем контекст мы уже попытались учесть, и вот эти баллы, которые они набирают, тоже на региональном уровне, вот все, что мы могли, мы уже с Министерством образования отработали, и эти моменты уже на самом деле имеют место быть. Да. Я вот имею в виду, прежде всего, федеральный уровень. Потому что, помните, в прошлом году Васильева, министр образования, заявлял о том, что надо создавать единое образовательное пространство. Помните вопрос о переходе школ на субкультурный уровень. Я говорю прежде всего о том, что нужно на уровне федерации принять
единые критерии, единую унификацию по отношению к нашему рейтингу. Понятно, каждый регион по-своему, свои каши варится, но тем не менее мы не можем говорить о едином образовательном пространстве Владивостока там, и Калининграда, да, пока у нас не будет единого понимания на уровне федерации. Я об этом. Спасибо. Спасибо. Еще вопрос. Самое интересное, когда мы что-то обсуждаем, и в этом рождается единый подход. Андрей Валерьевич, насколько я поняла, вы ратуете за единое образовательное пространство, чтобы для всех школ был некий единый критерий, единое определение школ с низкими результатами. Но при этом вы ратуете и за индивидуализацию, да? То есть, чтобы, вы говорите, для каждой школы было определено нормальное отношение результатов ЕГЭ, то есть некий какой-то справедливый набор показателей, да, при котором, ну, я же еще раз повторяюсь. Мне кажется, что в этом есть риск, что вот получится, что для сельских школ и для неинновационных у нас дети будут как бы считаться нормально, если они учатся с такими с низкими результатами, более низкими. А для школ, которые находятся в городской местности, в центре, это будет завышенный результат. То есть, другими словами, будет ли это справедливо в отношении наших детей, да? Что мы как бы здесь позволяем низкие результаты, а здесь считаем, что они приводят даже к высоким. Вот здесь тоже очень такой тонкий момент, да? Мы же все-таки говорим не о изменении федеральных государственных образовательных стандартов, да? Мы говорим о справедливом отношении вклада школы, каждой конкретной школы, да, в динамику образовательных результатов, ну, тот же самый ЕГЭ. То есть вот нам оценивать этот вклад для чего нужен? Динамику образовательных результатов. Ну, в целом, в конечном итоге это все должно работать на повышение, конечно же, образования, повышение качества образования. Ну, повышение качества образования это очень такая, как бы... Да, мы только на основании двух характеристик можем, да, определить, там, допустим, ЕГЭ. Ну ведь смотрите, это национальные экзамены, да? Все-таки это огромное институт учения школы. Вот, Владимир, вы же понимаете, что ЕГЭ это экзамен с высокими ставками, да? Экзамен с высокими ставками. Мы должны идти к тому, чтобы вот эту ставку высокую минимизировать. Вот для того вот эти... Я наблюдаю, да, знаете, с разных сторон этот процесс. С одной стороны, мы хотим выглядеть более эффективными и успешными, да, и все время себе как бы стараемся занижать, да. Ну давайте честно признаемся, что в некотором смысле занижается, да, то мы ввели базовую математику, теперь у нас не все обязаны, да, и так далее. С другой стороны, я вижу публикации иностранных журналов, да, научных публикаций, где все твердят о том, что конкурентная ситуация накаляется в образовании, в том числе, да, в промышленности, в экономике, где нужны, наоборот, повышенные результаты, да, если мы хотим конкурировать на международном уровне, да, если наша экономика хочет быть не ресурсной, да, а не только продавать, извините, сырье, но и перерабатывать, и вот технологии, да, тогда мы должны в какую сторону двигаться, да? И с другой стороны, мы вот себя хотим оценивать так, чтобы вроде как мы были тоже недооценивать себя среди вчерашних. А может быть, надо идти в стезе, что надо пересматривать ЕГЭ, его форму, да, так, чтобы он оценивал действительно те результаты, которые требуются по стандарту. Это не только предметные данные, метапредметные, но и личностные, да, вот мы сегодня услышали, да? Вот все-таки единое образовательное пространство или облегченный подход? Я признаюсь, сложный вопрос. Сложный вопрос. Единое тогда высокое, среднее высокое или среднее низкое? Ну, всегда будет связано с российским значением. Здесь совершенно другой маленький пример, да? Нам на планерке доложили, что высшей школы экономики в Москве набрали из 1000 первокурсников 512 100-бальников. Высшей школы экономики. Вы понимаете? А средний балл ЕГЭ по стране в вузы, высшее учебное заведение 61 балл. И вот представляете, учить тех, кто набрал 100 баллов, тех, кто набрал 61 балл. А к нам в педагогический институт поступают дети чуть ли не с 50 там, с чем-то баллов. За 4 года сделать из них звездных учителей с 51 баллами. Тоже, понимаете, получается
балл ЕГЭ тоже имеют значение для формирования других вещей, которые... Вот они ЕГЭ позволили сформировать единое образовательное пространство. Мы теперь знаем, что вот на уровне истории, что по всей России какие зависают темы, правильно? Мы же это знаем. Поэтому вот я думаю, что здесь занижение и завышение просто ЕГЭ это как один из показателей. Но оно нисколько не конкурентоспособно. Если бы сказали, вот, мне очень нравится такой еще подход к ЕГЭ, как сдать ЕГЭ, ничего не знаем. Какой компетенции подход? Какая компетенция? Это же, знаете, там, или более случаев, как это делать. Поэтому здесь тоже еще разного много моментов. Вот я сегодня, как я догадалась, про школы СВОР, потому что я очень долго ехидничала по НОР, потому что НОР на раках не очень это звучит, но я думаю, что низкий образовательный результат это не всегда и директор в том числе. Здесь же сказали, материально-техническое оснащение, низкая скорость интернета, все. Вы уже никаких практических работ провести не сможете, или так далее, и так далее. Поэтому здесь, конечно, формирование пространства, роль директора и так далее, мы это можем еще продолжить, конечно, так что, дорогие коллеги, значит, сейчас те, кто не получили организационные папки, материал и так далее, после обеда вам выдадут. Сейчас мы дружными рядами, никто не разбегается, спускаемся сюда в подвальное помещение, в столовую. Обед бесплатный, кто еще не понял. Поэтому прошу вас не разбегаться. Час встречаемся здесь снова для продолжения работы. Мы заслушиваем первых студентов. Есть? Тогда у нас не будет. Не будут. Тогда